Инструкция по заполнению анкеты работодателей в системе прогнозирования потребностей в кадрах культуры и искусства. Пояснение к заполнению табличной части анкеты. 1. Анкета заполняется по каждой должности, профессия, в которых существует потребность организации на момент обследования. Каждая должность указывается отдельной строкой. 2. Выбор из списка в информационной системе осуществляется с помощью фильтра. Пользователь вводит начальные цифры кода или букв названия, и ему предлагается выбрать один из предложенных вариантов значений классификатора в раскрывающемся списке. 3. Для каждой должности, профессии необходимо указать значение хотя бы по одному из классификаторов: АГЗ, АГДТР или перечня должностей основного персонала организации сферы искусства и культуры. 4. Если в классификаторе занятия, ПАУКС и должность основного персонала, согласно приказам Минкультуры нет подходящего значения, в выпадающем списке можно выбрать одно из следующих значений. 1.81 другая должность руководителя. 2.28 другая должность художественного персонала. 3.193 другая должность специалиста. 4.46 другая должность артистического персонала. 5.204 другая профессия работников, относимых к основному персоналу. 5. Если действующий классификатор направлений подготовки и специальностей не отражает специфику занятости в организации отрасли и требования к подготовке необходимых специалистов, то в выпадающем списке можно выбрать одно из следующих значений во второй таблице: краткое описание кадровых проблем, дать характеристику новым специальностям, какие необходимы компетенции, может ли это быть реализовано в рамках изменения, модернизации текущих в ГОС или необходимо вводить принципиально новые направления подготовки и т.п. 54.01. 21 новая профессия в области изобразительных и прикладных видов искусств. 55.01. 02 новая профессия в области экранных искусств. 51.02. 04 новая специальность профессионального образования в области культуроведения и социокультурных проектов. 52.02. 06 новая специальность профессионального образования в области сценических искусств и литературного творчества. 53.02. 10 новая специальность профессионального образования в области музыкального искусства. 54.02. 09 новая специальность профессионального образования в области изобразительных и прикладных видов искусств. 55.02. 03 новая специальность профессионального образования в области экранных искусств. 50.03. 05 новое направление подготовки бакалавров в области искусствознания. 51.03. 07 новое направление подготовки бакалавров в области культуроведения и социокультурных проектов. 52.03. 07 новое направление подготовки бакалавров в области сценических искусств и литературного творчества. 53.03. 07 новое направление подготовки бакалавров в области музыкального искусства. 54.03. 06 новое направление подготовки бакалавров в области изобразительных и прикладных видов искусств. 50.04. 05 новое направление подготовки магистров в области искусствознания. 51.04. 07 новое направление подготовки магистров в области культуроведения и социокультурных проектов. 52.04. 04 новое направление подготовки магистров в области сценических искусств и литературного творчества. 53.04. 07 новое направление подготовки магистров в области музыкального искусства. 54.04. 06 новое направление подготовки магистров в области изобразительных и прикладных видов искусств. 51.05. 02 новая специальность высшего образования в области культуроведения и социокультурных проектов. 52.05. 05 новая специальность высшего образования в области сценических искусств и литературного творчества. 53.05. 08 новая специальность высшего образования в области музыкального искусства. 54.05. 06 новая специальность высшего образования в области изобразительных и прикладных видов искусств. 55.05. 06 новая специальность высшего образования в области экранных искусств. Опрос работодателей проводится с целью получения сведений о текущей профессионально-квалификационной структуре рабочих мест, возрастной и половой структуре занятых и дополнительной кадровой потребности, заявленной работодателями организациями сферы искусства и культуры. Опрос работодателей осуществляется с использованием информационного портала. При первоначальном входе на портал работодателю для получения доступа к анкете необходимо зарегистрироваться.
Регистрация производится путем нажатия на кнопку «Регистрация» в правом верхнем углу страницы и далее путем заполнения открывшейся формы. Первый шаг регистрации. Вводите логин, состоящий из 3 и более символов, пароль, электронную почту и защитное слово на картинке. На втором шаге регистрации необходимо указать название организации, текстовое поле. Субъект Российской Федерации заполняется путем ввода начальных букв названия субъекта РФ, после чего производится выбор по выводимым подсказкам. Класс АКВЭД заполняется путем ввода букв названия или цифр кодов в соответствии с общероссийским классификатором видов экономической деятельности, после чего производится выбор по выводимым подсказкам. Отрасль заполняется путем выбора из раскрывающегося списка. Введенные данные предназначены для заполнения идентификационной части анкеты. Анкета заполняется начальником кадровой или плановой или финансово-экономической службы организации, либо уполномоченным сотрудником, компетентным в вопросах управления персоналом. Анкета организации может заполняться двумя способами. В онлайн-форме опросной анкеты. Анкету можно заполнять в несколько подходов с сохранением промежуточно внесенной информации. Через загружаемый Excel-шаблон, скачиваемый в шапке анкеты по кнопке в левом верхнем углу шаблон данных, затем заполняемый в сохраненном на компьютере файле, и потом загружаемый в личный кабинет организации по кнопке, находящейся рядом «Загрузить данные». Оба варианта заполнения, онлайн в форме на портале и через загружаемый Excel-файл, являются допустимыми, однако для повышения скорости и точности заполнения сведений рекомендуется использовать первый вариант. Первый вариант наиболее приспособлен к быстрому и корректному вводу информации за счет раскрывающихся списков, пользовательских подсказок. Заполняющий может вводить набор букв из начала или середины слова. Форма анкеты сама подбирает значение из раскрывающегося списка, которое содержит данную комбинацию символов. Опросная анкета онлайн – форма для сбора сведений о текущей профессионально-квалификационной структуре рабочих мест в организациях сферы искусства и культуры и заявленной работодателями дополнительной потребности кадрах, а также возрастной и половой структуре занятых, заполняется в электронном виде. Все данные, внесенные в анкету, фиксируются, обрабатываются и агрегируются информационной системой. Для работы с сайтом рекомендованы Chrome, Internet Explorer 8 или более поздняя версия. Онлайн-анкета заполняется на русском языке. Поле анкеты представлены 3 типами согласно вариантам их заполнения. Поле для ввода информации в числовом или текстовом виде. Для числовой информации предусмотрена проверка на тип данных. Поле для ввода информации путем выбора значений из раскрывающегося списка. Пользователь выбирает один из предложенных в списке вариантов. Поле для ввода значений с помощью фильтра по заполнению. Пользователь начинает ввод информации с клавиатуры, код или название разреза классификатора, и ему отображаются возможные варианты разрезов классификатора, в наименование которых входит данный фрагмент, и среди этих вариантов пользователь выбирает искомое значение. Порядок заполнения полей. Поле можно заполнять в любой последовательности. Для сохранения значений в строке данных необходимо слева от строки нажать на обозначение стрелка вверх, после чего системой будет выполнено сохранение данных в этой строке галочка. В структуре анкеты для опроса работодателей выделены следующие части. Справочная часть предназначена для возможности быстрого доступа работодателей к справочникам и классификаторам в процессе заполнения анкеты. Идентификационная часть предназначена для заполнения данных об организации. Раздел 1. Данные о рабочих местах. Раздел 2. Краткое описание кадровых проблем организации. Раздел 3. Структура работников по полу и возрасту. Утверждение анкеты. Справочная часть анкеты. Верхняя часть страницы опросной анкеты содержит перечни классификаторов в виде раскрывающихся списков, нажав на которые можно увидеть разрезы данных классификаторов. В идентификационной части анкеты необходимо указать название организации, организация, субъект Российской Федерации, заполняется путем ввода начальных букв названия субъекта РФ, после чего производится выбор по выводимым подсказкам. Класс АКВЭД заполняется путем ввода букв названия или цифр кодов в соответствии с общероссийским классификатором видов экономической деятельности, после чего производится выбор по выводимым подсказкам. Отрасль заполняется путем выбора из раскрывающегося списка. ФИО лица, заполняющего анкету. Имейл, контактный почтовый адрес, по которому можно будет уточнить информацию при необходимости. Телефон, контактный телефон, по которому можно будет уточнить информацию при необходимости. Дата заполнения, дата, по состоянию на которую заполняется анкета. В разделе 1. Данные о рабочих местах для каждой штатной единицы или группы идентичных штатных единиц.
заполняется строка из полей. Для добавления в таблицу штатных позиций нужно нажать на кнопку «Добавить строку». Анкета заполняется для всех профессий и должностей, в которых существует потребность организации на момент обследования. Наименование должности. Профессия ПАУК-ДТР. Занятие ПАУКС или должность для основного персонала, согласно приказам Минкультуры. Требования к направлению подготовки, специальности. Требования к уровню подготовки. Требования к стажу работы. Требования к доп. Образованию. Основной персонал. Среднесписочная численность работающих человек. Среднемесячная заработная плата, рубли. Дополнительная потребность в кадрах на 7-летнем горизонте. Наименование должности, текстовое поле, в которое вносится название должности согласно штатному расписанию. Профессия ПАУК по ДТР, общероссийскому классификатору профессий рабочих, должностей служащих и тарифных разрядов. Поле для ввода значений с помощью фильтра по заполнению. Пользователь вводит начальные цифры кода или букв названия, и ему предлагается выбрать один из предложенных вариантов значений классификатора в раскрывающемся списке. Занятие ПАУКС или должность для основного персонала, согласно приказам Минкультуры, поле для ввода значений с помощью фильтра по заполнению. Пользователь вводит начальные цифры кода или букв названия, и ему предлагается выбрать один из предложенных вариантов значений классификатора в раскрывающемся списке. Если в классификаторе занятия ПАУКС или должность основного персонала, согласно приказам Минкультуры нет подходящего значения, в выпадающем списке можно выбрать одно из следующих значений. 1. 81. Другая должность руководителя. 2. 28. Другая должность художественного персонала. 3. 193. Другая должность специалиста. 4. 46. Другая должность артистического персонала. 5. 204. Другая профессия работников, относимых к основному. Требования к направлению подготовки, специальности. Поле заполняется с учетом связи требования к направлению подготовки с уровнем образования. Профессия по код ХХ 01. ХХ для штатных должностей, которые предусматривают наличие образования по программам подготовки квалифицированных рабочих и служащих. Специальности по код ХХ 02. ХХ для штатных должностей, которые предусматривают наличие уровня специалиста среднего звена. ФА код ХХ 03. ХХ бакалавриат ХХ 05. ХХ специалитет и ХХ 04. ХХ магистратура для штатных должностей, которые предусматривают наличие высшего образования. Заполняющий анкету указывает, какой профессией, специальностью или направлением подготовки должен обладать сотрудник, чтобы работать на данном рабочем месте, предпочтительное образование для данной штатной единицы. Аналогично предыдущим двум полям, ввод производится путем внесения начальных цифр кода или букв названия, после чего производится выбор одного из предложенных вариантов. Если действующий классификатор направлений подготовки и специальностей не отражает специфику занятости в организации, отрасли и требования к подготовке необходимых специалистов, то в выпадающем списке можно выбрать одно из следующих значений во второй таблице, краткое описание кадровых проблем, дать характеристику новым специальностям, какие необходимы компетенции, может ли это быть реализовано в рамках изменения, модернизации текущих в ГОС или необходимо вводить принципиально новые направления подготовки и т.п. 54. 01. 21. Новая профессия в области изобразительных и прикладных видов искусств. 55. 01. 02. Новая профессия в области экранных искусств. 51. 02. 04. Новая специальность профессионального образования в области культуроведения и социокультурных проектов. 52. 02. 06. Новая специальность профессионального образования в области сценических искусств и литературного творчества. 53. 02. 10. Новая специальность профессионального образования в области музыкального искусства. 54. 02. 09. Новая специальность профессионального образования в области изобразительных и прикладных видов искусств. 55. 02. 03. Новая специальность профессионального образования в области экранных искусств. 50. 03. 05. Новое направление подготовки бакалавров в области искусствознания. 51. 03. 07. Новое направление подготовки бакалавров в области культуроведения и социокультурных проектов. 52. 03. 07. Новое направление подготовки бакалавров в области сценических искусств и литературного творчества. 53. 03. 07. Новое направление подготовки бакалавров в области музыкального искусства.
54.03.06. Новое направление подготовки бакалавров в области изобразительных и прикладных видов искусств. 50.04.05. Новое направление подготовки магистров в области искусствознания. 51.04.07. Новое направление подготовки магистров в области культуроведения и социокультурных проектов. 52.04.04. Новое направление подготовки магистров в области сценических искусств и литературного творчества. 53.04.07. Новое направление подготовки магистров в области музыкального искусства. 54.04.06. Новое направление подготовки магистров в области изобразительных и прикладных видов искусств. 51.05.02. Новая специальность высшего образования в области культуроведения и социокультурных проектов. 52.05.05. Новая специальность высшего образования в области сценических искусств и литературного творчества. 53.05.08. Новая специальность высшего образования в области музыкального искусства. 54.05.06. Новая специальность высшего образования в области изобразительных и прикладных видов искусств. 55.05.06. Новая специальность высшего образования в области экранных искусств. Требования к уровню подготовки. Какой уровень подготовки необходим для того, чтобы занимать данное рабочее место? Если предыдущее поле требования к направлению подготовки, специальности, заполнено, то уровень образования определится автоматически. Если предыдущее поле не заполнено, то заполняющий выбирает значение из списка профессий ПА для квалифицированных рабочих и служащих, специальности ПА для специалистов среднего звена, ВАД для должностей, требующих наличия высшего образования, и без профессионального образования, для должностей, не требующих наличия профессионального образования. Требования к стажу работы. Необходим ли опыт работы на данное рабочее место? Да, нет. Требования к доп. Образованию. Необходимо ли доп. Образование на данное рабочее место? Да, нет. Основной персонал. Относится ли данная должность к основному персоналу? Да, нет. Среднесписочная численность работающих ЧЛ. Количество штатных единиц с указанными характеристиками. Наименование должности в организации. ОК, ПД, ТР. ПОКС. Требования к направлению подготовки, специальности, требования к уровню образования, существующих в организации на момент проведения опроса. Если хоть одна из характеристик отличается, то заполнять таблицу необходимо по каждому идентичному набору характеристик отдельно. Например, в организации могут быть один специалист и один ведущий специалист, и в таком случае информация по ним будет внесена последовательно в двух строки, для каждой из них среднесписочная численность занятых должна быть задана как 1. Если в организации есть бригада механиков, должность которых предусматривает наличие одинаковых ОК, ПД, ТР специальностей и уровня образования, то по ним можно заполнить одну строку и в графе среднесписочная численность занятых указать 10. Среднемесячная заработная плата, рубль. В расчете на одного сотрудника, величина заработной платы, которую работодатель готов выплачивать сотруднику указанной должности ежемесячно, до вычета НДФЛ. Дополнительная потребность в кадрах на 7-летний горизонт, предполагаемая численность новых сотрудников, необходимых для трудоустройства на свободные рабочие места на замену естественного выбытия, выход на пенсию и на создание новых рабочих мест, модернизация и расширение производств. При попытке ввода значения, не соответствующего одному из разрезов классификатора для поля, а также ввода текстовой информации в поле, для которого предусмотрен только числовой ввод, система отмечает данную строку обозначением. Ошибка загрузки. Необходимо выполнить ввод корректных значений в поле, подсвеченные красным цветом. При корректном вводе значений рядом с заполненной строкой появляется обозначение, галочка. Если необходимо удалить ошибочно заполненную строку, то нужно справа от нее нажать на значок X. Раздел 2. Кратко опишите кадровые проблемы организации. Данный раздел представляет собой таблицу из 3 текстовых полей. В каждом поле таблицы необходимо в свободной форме ответить на представленные вопросы. Заполнение данной таблицы обязательно в случае, если при заполнении данных о рабочих местах были выбраны другие должности или новые профессии, специальности, направления подготовки. Раздел 3. Структура работников по полу и возрасту. Раздел «Структура работников по полу и возрасту» включает в себя 2 таблицы для определения возрастного и полового состава занятых в организации. Таблицы раздела «Структура работников по полу и возрасту». В данном разделе должны быть в обязательном порядке заполнены все поля.
Если в организации нет работников с определенным значением признака, например, работают одни мужчины и нет женщин, или нет работников определенной возрастной категории ТО, в соответствующей ячейке нужно поставить нули. Утверждение анкеты. После заполнения анкеты работодателю необходимо нажать на кнопку «Утвердить анкету», и внесенные данные будут сохранены и учтены для возможности последующей агрегации. Даже если анкета заполнялась не в онлайн-форме, а в загружаемом шаблоне Excel, то утверждение информации после загрузки на портал заполненного файла является в любом случае обязательным, только тогда внесенные сведения будут учтены в результатах опроса. Если после нажатия на кнопку «Утвердить анкету» на странице выдается ошибка перед утверждением анкеты «Исправьте ошибки в таблице», то необходимо проверить корректность полей, подсвеченных красным цветом и знаком восклицательный знак. Если они пустые, их необходимо заполнить. В случае, если в них предполагается числовая информация, но по факту это 0, нужно заполнить пустые ячейки нулями. Например, если нет работников в возрасте до 20 лет, нужно поставить в ячейку 0, а не оставлять ее пустой. Поля, предусматривающие наличие текста, числовых значений и значений классификаторов, обязательно нужно заполнить актуальными значениями. Республиканский дом народного творчества и социально-культурных технологий. Якутск. 2020 год.